Всем привет! Вы на канале Живи не скучно. Мы находимся в машине в Курагинском районе. Ожидаем настроения, чтобы пойти. Мы уже приготовились, оделись в энцефалитки, чтобы никакой противный клещ нас не укусил. Нигде, ни за что и никогда. Всем привет! Со мной сидит Сашка. Посмотрите, как он красиво одет. Это значит, что энцефалитка в этом году уже пошла в ход. Скоро поедем за грибами. Ну вот, мы остановились уже в лесу. Погода сегодня радует. На самом деле не сильно жарко. О, Саша как будто убивать кого-то пошел. Смотрите. Лопата. А пакет ты взял? Лопата, топор. Если честно, я не знаю, что мы будем делать. Я же умный пупс. Ну, какой-то песок в лесу. Мы, конечно, максимально подготовлены. Сапоги. А, тут какой-то ров, Саша. Ого, я застрял в траве. Подержи. Я оторву. Спасибо, Сашка. Говорю, подержи, я оторву. Такой хороший. Реально сладкий. Ну, так это солодка? Я первый раз в жизни пробую. И во рту послевкусие реально как от солодки. Так это и есть солодка. Ну, я имею в виду как аптечные настойки. Что мы будем с ней делать? Растет земля. Это он? Вот длинный. Да, это солодка. Смотрите, какой корешок, ребят. Вот это вот наша всеми любимая, хорошо работающая настойка солодки от кашля. Признаться честно, я стою, и меня уже искусали где только можно. В таких условиях, когда комаров столько, энцефалитка спасает не сильно. Ну, я держусь, потому что... Вижу. Объективно говорю, надо валить отсюда. Фу. Это очень сладко. Вот, смотрите, ребята. Вот это вот, как получается, как называется-то? Лекарственная солодка. Нет, это лекарственная солодка, Листья. Листья лекарственная солодка, так они выглядят. Такие темные, такого вот размера. А дальше идет вот такой вот корешок. Ой, комары вообще съедают. И этот корешок переходит вот в такой корешок. И вот эту солодку потом можно применять в лекарственных целях. То есть, грубо говоря, как обычная аптечная солодка, только она
Без всякой химии, без всего, без спирта. Все, накапываешь ее и рубишь на кусочки. Так вот. Потом промываешь ее водой чистой и это высушиваешь. И все, и зимой берешь кусочек, отрезаешь от нее или отламываешь. И либо в чай можно добавить, либо просто грызешь. И горло проходит. А наше горло от кашля. От кашля же в основном, да? Да. Ой. От сухого кашля. Ну вот. 5 минут и лекарство на зиму готово. Комары нас сжирают. Надо отсюда быстрее уезжать. Ну вот, мы набрали солодки. Лайфхак. Как вылечить сухой кашель? Пососать вот такую палочку.